Tava subindo buscar água lá no morro com Maria do Socorro e resolvi calanguear. Que a carne é fraca, mas eu sei que a vida é curta e agradeço a providência por eu ter nascido lá. Diz um ditado que quem não chora não mama, mas eu digo que eu mamo e não tá falta nem chorar. Que quem trabalha faz o seu próprio caminho, fala baixo, pianinho, precisa visitar. Maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, zabumba, zabumba no mar. Maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, zabumba, zabumba no mar. Maracatu cacará, maracatu cacará, zabumba, zabumba, zabumba no mar. Maracatu cacará, maracatu cacará, забумба, забумба, забумба ну ма. Забрал у нее арбуз по пути. Козла еще нашел. Сейчас козла заманили. Стены готовы. Да. Великий мастер работал. Особенно... Что получится, не знаю, ребята. Канализацию всякие делают, провода. Маракату какара, маракату какара, забумба, забумба, забумба ну ма, маракату какара, маракату какара. А самое главное, унитаз подставил, то есть по размеру как раз. Кого вот так вот делать? А? Исторический момент. Дядя Витя заливает последний. Теперь закрываем, выставляет ванну, она не лезет. В стене ванну вырубает. И пошло. Ничего никому не напоминает. Рисунок. Сейчас позвонили, завтра, говорит, приходи, зубы, говорит, вставлять будем. Зубы пришли с Краснодара. Видите, шепелявно. А так, какая у нас погода. Вот дом даже надо будет не переставлять. Может быть, даже сейчас будет видно, что зеркало кривое. Дверь. Сейчас буду ее устанавливать уже сюда. И делать пахнет уже этим ламинатом. Ламинатом выложить. Мои, кстати, выкрутасы. Такую жопу сделал дядя Витя. Вот высохло у меня это дело. Я стер Сейчас доделаем уже эти обои. В туалете бардак пока. Ван готов, но все остальное, конечно, еще не готово. Все очень трудно. Стареем, видать.